пожелать, чтобы в доме у каждого, на сердце, на душе у каждого вот эта пасхальная радость, она долго-долго-долго жила, не покидала, не оставляла ни ваше сердце, ни ваше вот. И чтобы ребята, как бы им трудно ни давалось, мы каждый раз они новыми успехами нас радуем. Всего доброго вам. Вот. У нас есть гости, мы сегодня намеренно приглашали, скажем так, наших друзей, покровителя, которые помогают нашему учреждению, просто прийти в гости и посмотреть на наш праздник, который мы приготовили. Вот. Некоторые пришли на несколько минут, потому как по занятости своей не смогли остаться на весь утренник, мы обещались еще потом зайти. Вот ребята для наших друзей, которые пришли, приготовили небольшие вот такие вот подарочки. Они сейчас их и раздадут. Давай. Вот. Давай. Так как должны были Сегодня. и владыка Каховской партии. Но владыку вызвали срочно в Киев, буквально сегодня ночью мы ехали. Владимир Иванович Коваленко обещал тоже быть сегодня, но сегодня сессия. Вчера он приносил изменения, что не получилось, потому что он приезжал, осматривал документы, которые который успели в празднику сделать. Мы очень переживали, что вы у меня успели открыть, более уютнее и комфортнее стало наше помещение. Вот. Так что передаю от них Далее, выйдем нас и... Но от Новокоповской партии, отец Николай, прошу вас. Воскресную школу идем за не надо, все же помнят, что я, я тебя приветствую. Христос воскресе! воскресе. Христос воскресе, воскресе. Молодцы, да, дорогие ребята, действительно, Владыка Филарет извиняется, глубоко извиняется, что не смог быть, потому что еще, ну, наверное, за неделю, две-три назад уже договаривались, что он действительно сегодняшний день и сам хотел замечательно приехать, чтобы познакомиться и поздравить вас. Ну, Опять-таки, у него действительно не получилось. Вчера поздно вечером ему пришлось выехать просто из города, приедет даже сегодня поздно вечером, опять-таки. Но он поздравил и поздравляет всех вас, и желает вам крепости, здоровья, и словами одного батюшки Николая Гурьянова, который говорил, всех приветствовал Христос воскресе, но добавлял, не теряйте пасхальной радости в любых ситуациях, в, любых, в любые времена, что бы ни было. Казалось бы, какая беда или что не нападает, всегда помните, что Господь рядышком с вами. И теми словами, которые в сказке священник говорил, что унывать действительно великий грех. Грех. Нужно молиться и уповать на Господа. Этого всем желаем. И нашим деткам Владыка передает что всегда дают на светло крестовое воскресенье? Паску и куличи освященные. Вот именно это. Именно это. Пасхальные куличи освященные с пасочкой Владыка и всем деткам дарит. Христос Воскресе! Христос Воскресе. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Отвечай, борись, нас... Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Увидел. Христос Воскресе. Христос Воскресень. Христос Воскрес. Христос Воскрес. Христос Воскресе. Ну, поистину Воскреси. Христос Воскресе. Ah, Христос Воскресе. Все. Еще раз, Христос Воскресе! Всегда вот эта радость, которая есть в ваших сердцах, сохраняйте как можно больше. Христос Воскресе!